Вечора це підпільна імперія з Андрієм Алферовим. Території кіно, яке не лише розважає, але й наповнює. Сьогодні дивимось фільм Квіти війни небаченої краси драму про головну трагедію Китаю 20-го століття і взагалі про один з найстрашніших історичних епізодів минулого віку. В грудні 37-го року японська армія захопила тодішню столицю Китаю, місто Нанкін. Імператорські солдати тоді за шість тижнів знищили за скромними оцінками міжнародного трибуналу 200 тисяч мирного населення. Для Китаю Нанкін страшна трагедія на кшталт нашого голодомору. Років сім тому у Китаї випустили стрічку Місто життя і смерті, шокуючи чорно-біле кіно без головного героя. Квіти війни, держзамовлення, що його зафільмував режисер зірка Джани Моу з голівудським суперстаром у головній ролі Оскарівським лауреатом Крістіаном Бейлом. Це його очима ми побачимо історію цієї трагедії. Квіти сьогодні дивимось у компанії Ахтема Сейтеблаєва, актора і режисера, автора драми «Хайтарма» про трагедію кримських татар. Добрий вечір. Добрий вечір. Спасибо. Спасибо, что Ахтем Сейтаблаєв Підпільний призвисько, актор, ведучий телемарафону Хоробрі серця знімає та знімається в кіно. До кола його інтересів входять режисери Джо Райт та Стівен Спілберг. Мает четырех детей. До травмы полюблял играть в футбол. А сейчас улюблене хобби – лежать на борозе моря в компании родины и цікавої книжки. Ахтем, прежде чем мы начнем смотреть это кино, расскажите, вы что-то слышали про этот фильм? Что-то знаете про трагедию, которая случилась в Нанкине в 1937 седьмом? А трагедии слышал и читал, потому что когда занимался... Работы над фильмом Хайтарма я искал сходные, если не сюжеты, то исторические факты. Но особо я не углублялся, только знал о том, что это действительно очень большая и очень кровавая трагедия для китайцев. Фильм я не видел, хотя Джанна Имо очень люблю. Режиссер, который для меня лично открывается в каждом своем фильме по-разному. И у меня есть ощущение, что ему подвластны практически все жанры. Перед тем, как вы начнете, мы все начнем смотреть это кино, у вас же есть какой-то настрой, есть представление о том, как автор работает там, с визуальной пластикой? <связывая> да, если говорить... Чего о... ждете от фильма? От Джанну и Моу? <связывая> Я жду то, что стало в некотором роде ругательным словом на территории Украины поэтического кино. Джану и Моу, на мой взгляд, как редко кому удается совмещать очень жесткую конструкцию, очень жесткую драму с поэтикой кадра будь то боевые сцены, как, например, в фильме «Герой», будь то очень камерная история рассказа о любви своих родителей в дороге домой. Вот для меня лично Джан и Моу – это человек, которому удается сочетать конъюнктурный абсолютно государственный заказ, поднимать его на неимоверную высоту качества и в то же время делать это кино и поэтическим, и при этом понятным каждому зрителю. Тож дивимося квіти війни, естецьку трагедію, як ми зрозуміли, про е, те, що відбувалося у місті Нанкін у 1937 році. А потім будемо говорити і окремо про історичні події, і про те, як вони вилились у цій стрічці. Приємного перегляду! Що <звук> скажете? Я не обманулся совершенно в своих ожиданиях э, от Джана и Моу. Это, как всегда, чрезвычайно эмоционально. Это очень красиво. Это масштабно. Прежде всего, масштаб идеи. Это такой антивоенный фильм, снятый китайцем, о котором я, татарин, могу только мечтать. Вы как художник сейчас вот а, это воспринимаете или как, как обычный зритель? По большей части, как обычный зритель. Какие-то вещи... Ну, я бы остановил, еще раз пересмотрел, просто для того, чтобы понять и разобраться, как же это все же сделано с точки зрения профессии. Но препарировать, вот сейчас мне не хочется. Мне хочется говорить о целостном произведении, которое на меня произвело просто вот, ну, очень большое впечатление. Боевые сцены, они на уровне поэзии. И взрывы, и полет пули, и полет прострельных тел. Но меня лично это никак не коробит. Для меня это вот та вертикаль э, самопожертвования человеческого ради жизни другого человека. Вот это насилие что зрителю дает? В случае с Джаном Моу у меня не возникает ощущения, что это насилие, которое не надо было показывать. Это такой вот антивоенный, антинасильственный манифест, который у меня лично будет совершенно определенные чувство. Тут есть вот две вот эти составляющие, которые меня вот как зрителя тоже страшно волнуют. Красота и насилие. Красота, которая постоянно толдычит, что именно она спасет мир, в чем я очень сомневаюсь. Вот. И есть ужас. В этой связи вопросы возникают, вот каким должно быть насилие на экране, должно ли оно быть и нужно, например, сейчас в воюющей стране такое кино людям показывать. Абсолютно убежден в том, что нужно. Это прежде всего антивоенный фильм. Призыв к нам, людям, человекам, э, оставаться людьми или находить в себе людей. Тот же персонаж Кристиана Бейла гробовщик, который приехал заработать денег. Да, но внутри он понимает, что теперь он ответственен за этих детей. А оказывается, у него есть своя драматическая история. Э, за каждым из них есть огромный бэкграунд э, их судеб, э, их жизней. Э, и они пришли сюда уже людьми с каким-то огромным человеческим опытом. Мы тут, на территории фильма, вместе с ними. Ну, наверное, перерождаемся. А вот расскажите, какие авторы, какое кино или какие артисты сформировали вас как, как кинохудожника? Мне очень нравится Стивен Спилберг. Я очень часто возвращаюсь к его и воспоминаниям и к его биографическим некоторым запискам. А в профессию вас толкнул Спилберг или кто-то другой? Нет, в профессию меня толкнула жена. Я-то вообще театральный режиссер на самом деле. А кино появилось в моей жизни в 2004 году, собственно, с каналом 1 плюс 1. Они приехали в Бахчисарай снимать новогодний мюзикл «Алибаба и 40 разбойников». Собственно, исполнительным продюсером которого была моя супруга Ивана Дидюра. Меня в первую очередь заинтересовала организационная часть этого мероприятия, то, что называется съемками кино. Мне нравится вот так вот по кусочкам разбирать человеческую жизнь, драматургию, потом ее собирать снова, потом понимать, что в монтаже ты можешь рассказать совершенно другую историю. Мне чрезвычайно нравится этим заниматься. И я знаю про себя, что мне всегда страшно. Я снял 10 фильмов, там два из них прокатных, 8 телевизионных, но мне всегда страшно. Я всегда понимаю, что я, что я ничего не знаю. Это хорошая работа. черта. По-моему, все даже великие режиссеры. Наверное, да. Хотя иногда читаешь и думаешь, Господи, люди так спокойно и уверенно про это говорят, как будто вот... Они играют, так то Играют. Да, играют. Видимо, да. Спасибо. Спасибо, что вы сегодня были с нами. Ахтем Сайтаблаєв був сьогодні у нас гостем в Підпільній імперії, таким собі адвокатом стрічки Джана і «Квіти війни, яку ми щойно з вами подивилися. Дякую, що ви теж були з нами. Побачимося за тиждень у підпільній імперії на 1+,1. плюс Хай щастить.